Здравствуйте, с вами Верещагин волейболист. Сегодня мы продолжим изучать нападающий удар. У нас будет нападающий удар, часть вторая. В первой части мы изучили, как правильно выполнить разбег, трехшажный, двухшажный метод, как правильно использовать руки при начале прыжка, правильно выполнить выпрыгивание и при выпрыгивании правильное положение, работа туловища, работа рук, работа ног для того, чтобы мы выпрыгнули максимально высоко и подготовили тело к нападающему удару. Это все вы видите в первой части. Во второй части мы будем рассматривать, как выполнить нападающий удар, непосредственно замах и сам нападающий удар на максимальную силу. Мы будем делать движения будем делать резкие и несимметричные. То есть, если у нас передача сверху, у нас симметричная для позвоночника. А здесь у нас будет резкий и несимметричный, поэтому надо нам обязательно сделать хорошую разминку. Я когда отрабатывал удары на силу, на технику выполнения, без разминки, привело к травме, и неделю не мог тренироваться, и неприятное болезнь ощущение. Чтобы этого не было, чтобы эффективно провести, проводим разминочку. Что мы будем разминать? Разомнем корпус, туловище у нас участвует в нападающем ударе непосредственно. Разомнем плечевой пояс, замахи, в локтевом суставе, запястье, кисть, обязательно шею, потому что тут в шейном отделе, чтобы был порядок, и плечевой сустав. Все, сделали разминку. Чтобы не было травмы, было все у нас отработано на полную максимальную силу. Значит, нападающий удар, чтобы он был... Сегодня будем нападающий удар отрабатывать на силу и как максимальной силы. Бывают удары на силу, бывают удары с более коротких и резких передач, с меньшей силой. Бывают удары кистевые. Тут у нас при кистевом ударе замах укороченный. Бывают удары с поворотом туловища. Это на точность. И еще бывают боковые удары. Начнем. Я считаю, что главное сперва научиться нападающий удар на силу. А дальше будем переходить к другим элементам. Значит, чтобы у нас получился максимальный удар на силу, нам нужно, чтобы кисть получила максимальное ускорение перед ударом. То есть в момент удара кисть, вот этот момент, была кисти придать максимальную скорость. Первый элемент. И второе, чтобы ударный момент силы, момент удара, был максимальный. Потому что если вы быстро кисть у вас будет двигаться, но ударный момент будет слабый, то скорость отлета мяча будет другая. Специалисты проводили исследования и пришли к выводу, что на практике, что с одной и той же скоростью кисть движется, но момент удара силы разный, мяч качает по-разному. Для примера, вот вы расслабленной кистью, если ударите по мячу, то есть вот у вас расслабленная кисть, момент удара по мячу, скорость отлета мяча будет меньше. Поэтому в момент непосредственного удара кисть активно движется, в запястье и в локте рука жестко закреплена уже в момент удара. Три составляющих для максимальной скорости кисти. Во-первых, сила мышц, то есть у нас брюшной пояс, спина, косые мышцы, при правильном замахе косые мышцы используются, мышцы плечевого пояса, грудь, предплечье и непосредственно кисть. То есть от силы этих мышц, первый компонент, от силы этих мышц будет зависеть сила удара. Второй важный компонент – это гибкость этих мышц. То есть, чтобы получился удар с максимальной силой, должен быть качественный, хороший замах, вы должны растянуть мышцы до оптимального состояния, это нужна гибкость. То есть, если у вас гибкости нету, то вы будете скованы и не сможете хорошо делать замах и чтобы сильный удар нанести. И третий компонент очень важный – это техника выполнения. То есть удар выполняется с определенной техникой. То есть вот три компонента, работая над каждым из них в отдельности или над всеми тремя,
вы можете добиться максимальной силы удара. В 70-е годы японские специалисты сделали наблюдение. Они взяли игроков, посмотрели на нападающих национальной сборной и олимпийских сборных. Олимпийские сборные игроки более высоких классов. То есть, и заметьте, какой особенность. В национальной сборной игроки при замахе плечо ниже оси вращения. Ну, то есть у нас тут ось вращения плеча. И вот у них замах получился вот такой. То есть замах, удар. А игроки более высокой квалификации олимпийских сборных, у них при замахе плечо выше оси вращения. То есть вот. Ну, то есть вот ось вращения у нас идет, и плечо выше. То есть, что это дает? Когда мы делаем замах выше, как бы по диагонали, у нас идет вращение тела верхней части. И при ударе у нас удар осуществляется туловище разгибанием и поворотом верхней части вокруг как бы так. То есть еще у нас участвуют косые мышцы живота и спины. То есть при замахе, когда мы плечо выше оси вращения, у нас больше мышц участвует, и у нас сильнее удар. То есть вот так берем себе на заметку. Вот такой замах, то есть когда плечо ниже, тут у нас только идет, туловище будет работать только сгибанием и разгибанием. Меньше мышц. Это неправильно. Еще заметили, игроки слабые выполняют нападающий удар часто при замахе прямой рукой. Ну, вот так примерно. Делают замах прямой рукой. Более быстро и более правильно делать игроки высокой квалификации делают согнутой рукой. То есть раз. Ну. Почему быстрее получается согнутой рукой? Ну, простой пример. Вот возьмем мячик, вытянем вот как прямые руки и попробуем резко его переместить. Вот. А теперь мы этот мяч прижмем к себе и попробуем резко переместиться. То есть так будет быстрее. Это из законов биомеханики получается. То есть из динамических законов получается, что согнутый быстрее. Что нам дает? Согнутая рука, когда мы быстрее сделали замах, мы быстрее подготовились к замаху, и начало атаки и направление для соперника будет более неожиданным. Потому что мы быстрее, и атака будет более эффективна. Чем если мы будем делать замах прямой рукой, атака будет позже, и проще сопернику понять, куда будет направление и в какой момент начала атаки. Оптимальное движение на замахе у нас происходит как? Мы не просто вот туловище, руку вот так вот оттянулись. Нет. У нас должна быть определенная последовательность. Для достижения максимальной скорости у нас должен быть эффект хлыста. Хлыст такой. То есть вот хлыстообразное движение. Вот. И у нас за счет чего достигается? Мы начинаем движение более медленными, мощными мышцами. То есть туловище, плечо, потом идет предплечье, потом кисть. А потом начинается движение мелкими, ну, то есть кисть, предплечье, то есть последовательность. И при замахе, то есть сначала мы отклоняем туловище, потом отклоняется активно плечо, дальше активно включается предплечье, кисть, вот. И когда мы еще, предплечье у нас еще двигается назад, туловище уже идет вперед. То есть это нам дает эффект хлыста. То есть туловище уже начало движение вперед, предплечье еще идет назад. Вот. И также, когда ударное движение делается, то есть сначала пошло активно туловище, потом активно идет плечо, потом идет предплечье и последний кисть. Вот. То есть у нас идет, то есть ускорение начинается туловищем, это еще активно не работает, потом активное плечо идет, дальше активно включается предплечье и последний активно включается кисть. Это, то есть у нас достигается хлыстообразное движение, то есть вы почувствуете, то есть у вас должно быть, вот. Еще про кисть. Кисть у нас во время замаха, когда идет, она расслаблена. То есть для чего делается? Она расслаблена, в первой части она
движение начинает тоже расслабленно, и уже непосредственно перед ударом по мячу мы напрягаем кисть, и потом уже идет активная работа кисти. Для чего она расслаблена? Чтобы ей дать максимальную скорость. Вот пример есть. Вот, если вы напрягите руку, вот, напрягите, и попробуйте быстрый удар. То есть напрягли, удар. Вот за счет того, что напряжена здесь мышцы, быстрый удар не будет. Чтобы осуществить быстрый удар, мы делаем расслабленный ход и уже в момент прикосновения напрягаем кулак. То есть попробуйте, вы поймете, что у вас скорость будет больше. Так и здесь. То есть у нас кисть сначала идет расслабленной, уже рука начала движение, предплечье, кисть еще расслаблена. А уже когда непосредственно перед ударом по мячу мы уже начинаем активно работать кистью. Еще разберем по отдельности каждый элемент. То есть вот плечо. Плечо у нас при замахе, мы уже поняли, что выше оси вращения, и оно как бы по диагонали. То есть у нас вот эта вот часть как бы вот такой вот. То есть вот это идет растягивание. И когда мы бьем, у нас идет сгибание туловища и вращение. И косые мышцы участвуют. То есть правильно плечо отходит у нас по диагонали вверх. По диагонали. То есть не так, а по диагонали вверх. Локоть. Локоть мы должны, удар осуществляется почти прямой рукой. Почти прямой рукой по мячу мы бьем. То есть момент удара у нас рука почти прямая. Вот. Для этого локоть у нас идет, смотрим как. Вот смотрите, вот рука, сюда, оп, и потом идет движение кистью. То есть раз, вот впереди показываю. То есть локоть пошел, потом пошел предплечье и кисть активная. Вот. Подводящее упражнение, чтобы локоть правильно двигался, вот такое. То есть просто внимание акцентировано на локоть. Повернули и вниз. Повернули и вниз. Бог показывает. Повернули и вниз. Повернули и вниз. На движение. Повернули и удар. Вот. Смотрим, как локоть вращается, и потом такое движение идет кистью. Кисть расслаблена, начальный момент, и уже потом идет активная работа. Чтобы удар получился сильным, в момент соприкосновения к мячу уже мы запястье напрягаем, запястье жестко, напрягаем запястье жестко, локоть жестко, удар прямой рукой. То есть у нас удар будет прямой рукой. Прямой. Примерно 30, условно, 30-70, почти прямая рука. Почти прямая. И вот. Когда у вас это движение будет, когда движение локтем правильно вот так будет, вы почувствуете, что в момент удара у вас вот рука как целая, и вот сюда сила. Вот. Если вы согнутой рукой, то у вас получится вот. Прямой рукой. Ну, когда будете по мячу нападать, и даже без мяча вы почувствуете. Чтобы нам передать максимальный момент силы в удар положиться во время прикосновения, у нас должна верхняя часть тела и нижняя работать как единое целое. То есть у нас и руки тоже в момент удара у нас эта рука идет вниз, это вверх. То есть у нас как единое целое. То есть мы должны быть как звенья одной цепи. Если у нас разрозненно, то есть вот рука так, это так, то у нас не будет суммарного сложения силы всех звеньев. У нас должна быть верхняя часть, нижняя часть тела, рука вверх, правая, левая. Все должно быть как единое целое. За счет этого у нас будет в момент удара максимальная передача силы. Теперь попробуем без мяча все вместе. То есть у нас должен быть достигаться эффект хвоста и правильное движение предплечья, плечо, локоть и кисть. Так, теперь сбоку покажу. Кисть сначала идет расслабленная, потом идет активная работа кисти. Чтобы правильно отработать удар,
я рекомендую бить мячом не в пол, потому что траектория будет не та, которую, как вы, как правило, нападаете, а бить в стенку, допустим, на высоте метра и выше. Ну, сюда и выше. Вот. С мячом отрабатываем стенку. Сначала отрабатываем как? Сначала мы делаем плавно, на правильное движение, медленно. Потом мы делаем в среднем темпе, и потом быстро. То есть мы не торопимся. После этого переходим на работу с мячом. То есть вот сначала на правильное движение. То есть мы в среднем темпе работаем. Стараемся, чтобы хлыстообразное движение было. И не забываем про локоть. То есть локоть у нас двигается так. То есть вот. Движение локтя. Отработали медленно, в среднем, в быстром темпе и начинаем уже работать с мячом. Не старайтесь бить много, лучше несколько ударов, но качественно. То есть на качественно. Вот и старайтесь почувствовать, что вы вложили все тело у вас в ударе. И удар прямой рукой. Если вам мое видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, говорите друзьям, которые играют в волейбол, пускай они тоже смотрят. И пишите, что вам понравилось, что не понравилось. Сразу все элементы, все, что мы сегодня говорили, не освоить. Вы посмотрите раз. Обратите внимание на какие-то нюансы, запомнили их, отработали, потом еще раз посмотрели, еще какие-то нюансы посмотрели, еще и с ними, и так постепенно вы придете. Когда вы будете сначала начнете применять это, у вас, возможно, точность упадет, и в сетку можете попадать в аут, но постепенно вы придете, что когда вы будете правильное движение руки, у вас будет, вы почувствуете, что сила удара выросла. То есть сила удара будет больше, и скорость мяча вырастет, который отлетает. Вот. Но это мы сейчас работали именно на удар с максимальной силой. Удар с максимальной силой, он требует более высокого прыжка, пас более высокий, и за счет этого времени у защитника подготовится больше, потому что мы на замах, для оптимального замаха с максимальной силой, мы тратим больше времени, чем если, скажем, у нас будет укороченный замах, или там кистевой. Вот. Но сначала мы должны освоить силовой удар, осваиваем его, потом уже можем переходить на другие. Все.